Поучительные истории из жизни пророков, сахабов и праведных рабов Аллаха. Костер для сына. Во времена посланника Аллаха, да благословит его Всевышний и приветствует, жил один молодой человек по имени Алкама. Дни и ночи он проводил в молитвах, постоянно постился и занимался восхвалением Всевышнего. Но однажды он сильно заболел, да так, что даже не смог говорить. Пророку, да благословит его Всевышний и приветствует, рассказали об этом, и он послал к Алкаме 3 сахабов – Али, Биляля и Аммар бин Ясира, да будет доволен Аллах ими всеми. Все 3, повинуясь повелению пророка, мир ему, отправились к больному домой. Как ни старались они, но не смогли добиться, чтоб Алкама сказал заветные слова шахады. Тогда Али, да будет доволен им Аллах, отправил Биляля, да будет доволен им Аллах, к посланнику Аллаха, мир ему, чтобы тот подсказал, как быть дальше. Выслушав, пророк, да благословит его Аллах и приветствует, спросил: «Есть ли у Алкамы отец?» «Нет, только престарелая мать», — ответили присутствовавшие рядом. «Приведите ко мне его мать», — повелел пророк, мир ему. Спустя какое-то время к посланнику, мир ему, привели мать Алкамы. Пророк Мухаммад, да благословит его Всевышний и приветствует, спросил у нее: «Поведай нам, что случилось? Как он к тебе относился?» Тогда она сказала следующее: «О посланник Аллаха, Алкама очень хороший, не ведающий любви к мирскому и проводящий жизнь в поклонении. Однако я недовольна своим сыном, потому что для него довольство его супруги важнее моего довольства. Вот в этом причина того, что Алкама онемел. Прости его, чтобы он мог заговорить», — сказал пророк, мир ему. «О посланник Аллаха, как я могу простить его, если он не считается со мной?» — ответила мать Алкамы. «Биляль, собери всех, пусть принесут дрова. Сейчас сожжем Алкаму», — повелел пророк. Да благословит его Всевышний и приветствует. «О посланник Аллаха, вы что, сожжете моего сына у меня на глазах? Мое сердце не выдержит этого», — взмолилась мать Алкамы. На что пророк Мухаммад, да благословит его Всевышний и приветствует, ответил ей: «Огонь ада куда сильнее и страшнее этого огня. Пока ты не простишь сына, ни одно из его поклонений не будет принято. Я довольна им, о посланник Аллаха. Я простила его», — запричитала испуганная словами пророка женщина. «Тогда пойдите и посмотрите, начал ли Алкама вновь говорить», — повелел пророк, да благословит его Всевышний и приветствует. Когда мать Алкамы вернулась домой, то услышала голос сына. Он произносил слова шахады. Алкама скончался в тот же день. Пророк, мир ему, прочел с сахабами джаназа намаз и после погребения сказал: «О сахабы мои, ансары и мухаджиры! Проклянет Аллах и ангелы его того, кто почитает жену больше, чем свою мать. Не примет Аллах его молитв и поклонений».